Всем здравствуйте, добро пожаловать на канал Лёны Кики. С вами Элеонора Юрьевна, и это прохождение третьего эпизода Lisette Core, он же Ядро Lisette, визуальной новеллы от отечественных разработчиков. Мы уже проходили два эпизода. Вот, первый эпизод мы проходили в рамках Игропрома, правда, сохранения и записи не осталось, блин, я там как-то лоханулась, помню. Вот, второй у нас есть в открытом доступе везде. Мы его, кстати, не до конца чуть-чуть прошли. Там осталось, говорят, пару минут было. Вот, и мы идем в третий эпизод. Сейчас чихну. Ой. Ах, господи. Ах. Ну, чат, ну кошмар. А почему захвата не... А, вот захват. Всё. Ай, прикол какой-то. Во, поехали. Третий эпизод. Посмотреть предысторию к данному эпизоду. Поехали. В погоне за чудовищем, похитившим ее брата, юная Lisette попала в таинственный мир разумных механизмов. Там она подружилась с девочкой-гидрой по имени Гифри, которая хотела спасти свою маму от страшного профессора Отто. Мама Гифри оказалась больна, ее ядро вышло из-под контроля. У меня стоит автовоспроизведение или нет? Вопрос. Ее тело было уничтожено, но Гифри сохранила ее сердце. Отто рассказал, что Lisette заболеет той же болезнью, и предложил свою помощь. Отто выяснил, что животная память ядра постепенно заменяет Lisette, а любая рана зарастает звериными тканями. Блин. И ведро вышло из-под контроля? Да тихо ты! С каждым днем этот процесс ускоряется. Найти решение Отто не успел. Гифри помогла Lisette сбежать. Они отправились на поиски Ноберта. Он должен воссоединить Lisette с братом и найти спасение от болезни ядра. Ни хрена себе. Ну ладно. Ай, нет, давайте заново. Да что ж такое-то? У меня все через жопу. Я что-то не то жму. Они отправились на поиски Ноберта. Он должен воссоединить Lisette с братом и найти спасение от болезни ядра. Закрепляем. Чат, тихо, тихо. О, аниме пошло. Какой-то воздушный змей. Алло? Ага. Дирижабль летел навстречу рассвету, оставляя город автоматонов позади. За окном простиралась огромная туча без конца и края, словно все облака разом сорвались с неба и покатились лавиной по морским волнам. Мир сиял, будто извиняясь за холод и мрак, которыми он встретил свою гостью. Lisette любовалась пейзажем и забывала обо всех тревогах.
Невольно улыбаясь, она щурилась от солнца и ветра. Лисет перевернулась на спину и вообразила, что небо и море поменялись местами. Стало страшно, что она вот-вот сорвется и улетит куда-то вверх. Она обрадовалась этому страху, веселому, безобидному. Каким ужасным были последние дни, и сколько еще впереди. Лисет зажмурилась и прогнала недобрые мысли. Изо всех сил она стала думать о хорошем. Довелось бы ей покататься на воздушном судне, не случись этого жуткого путешествия. Подружилась бы она тогда с говорящей медузой. Пролетела бы она на канате с крыши на крышу. И сколько еще веселья впереди. И все же, как там Айван без нее? Ищет ли он ее? Страшно ли ему? Одиноко? Как сильно он за нее, наверное, переживает. А как переживает папа? Все ли с ним хорошо? Как здорово, что она не одна. А вот ее чудаковатая подруга Гидра важно расхаживает по кабине, временами стирая пыль со штурвала и подстукивая по лампочкам. Должно быть, воображает себя настоящим капитаном. Вот дурочка. На деле же всем управляет автомат. Достаточно выбрать станцию списком. По словам Гифри, вторая команда чаще всего собиралась на последней станции. Скорее всего, Ноберт будет именно там. Однако дирижабль не позволял выбрать ее, жалуясь на нехватку энергии. Должно быть, аппарат не успел зарядиться, когда девочки угнали его из города. Полетим назад и поищем другой дирижабль? Нет уж, слишком большой переполох мы там устроили. Как бы за ним вдогонку не помчались. Гифри немного подумала и улыбнулась. В гравитационном заповеднике есть заправочная башня. И если все правильно сделаем, то даже не задержимся. А чего это он гравитационный? Там яблоки на людей падают. Гравитация может устроить или затормозить время. Убыстрить, извините. Убыстрить. Что-то у меня сегодня какие-то проблемы с читанием, если честно. Ну ладно. Моя мама решила применить это в биологии, чтобы быстро проматывать эволюцию зверушек. Сделала себе целый остров для экспериментов. А вот такая я получилась. А в голосе Гифри зазвучало тепло. Надо будет погуляться по заповеднику, когда маму вылечим. Без нее нельзя. Не то попадем в какое-нибудь медленное время и застрянем на 1000 лет. Лисет уже привыкла не понимать подругу. «Дядя Ноберт все расскажет», — думала она. Девочки нашли на борту радио и поначалу обрадовались, что им удастся связаться со второй командой, однако аппарат не подавал признаков жизни. «Тьфу, надо же было на такую старую леталку сесть!» — раздосадованно ворчала Гифри. «Хорошо, что не рухнули пока». «Тихо ты!» — Лисет пригрозила ей кулаком. Когда в кабине не осталось ничего, что можно было бы безопасно понажимать и покрутить, девочки сели на полу и принялись болтать. «Твой Айван, он какой из себя? Красивый?» Лисет подозрительно прищурилась, но ответила. «Ага, на меня похож». «Допустим. А что ему нравится?» «Штуки всякие из чертежей дяди Ноберта. Представляешь, он один раз собрал таракана, который жужжит и ползает на пружинках. Мы его в школу притащили и закидывали всем за шиворот и в портфели». «Здорово! Твой брат тоже ученый получается. Значит, он тут точно приживется». «Вот еще. Незачем ему тут приживаться». «Вас же на землю не пустят». «А мы их спрашивать не станем», — твердо сказала Лисет, но, увидев, как опечалилась ее подруга, добавила. «Ну, меня сначала лечить будут. Мы тут еще побудем немножко». Девочка Гидра просияла. «Давай, расскажи еще что-нибудь». Слово за слово Лисет поведала о своей непростой, но веселой жизни, о брате и отце, о причудах дяди Ноберта и о том, как в их дом пришло Дивио. Девочка-медуза потерла затылок щупальцем. «И почему твой папа отказал Дивио?» «Дивио был странный и страшный». «Зря он вам не сказал про конец всех человеков, тогда бы вы послушались». «Опять ты непонятно какие-то непонятности говоришь».
Если вы не знаете про такой конец, то могли бы помочь людям, если вы знаете. Что у меня проблемы с читанием какие-то? Короче, вы поняли, да? Блин, хотелось бы по красоте сделать, а по итогу читать не могу нормально. Тортик, привет. Согласна. Я тоже не понимаю, почему ученые решили спрятаться. Лучше бы схватили всю землю и стали королями. Глупости какие. Вот и не глупости. Все беды у вас от того, что добрый король постарел и умер, а после него пришел злой. Надо сделать доброго правителя не стареющим и не умирающим. Гифри надулась и выпятила живот. Вот я, например. Чем не королева планеты? Ха! А ну не смейся, ужалил! Девочки ни капли не понимали друг друга, и потому им было еще веселее. Дирижабль гудел и поскрипывал, вторя их оживленной беседе. Снаружи послышался странный звук. Кажется, нас переваривают. Тортик, привет. Ой, спасибо большое за 20-й стрим, господи. Королями шаманов, это мы. Девочки подбежали к окну. Прямо в небе плыла, словно воздушный шар, громадная медуза. Лениво покачивая щупальцами, она пробивалась через облака навстречу солнечному свету. «Ух ты! Гифри, смотри!» Чего шумишь? Это всего лишь моя сестра. Гифри изобразила безразличие. «Погоди! Ты такой огромный вырастешь, что ли?» Нет, просто эту гелиевую летучку тоже изобрела мама. Вокруг медузы сновали диковинные птицы, каких Лисет никогда не видела. Они любопытно подглядывали в иллюминаторы, стучали клювами по корпусу и вопили странными голосами. О, она сейчас птицу сожрет. Щупальце вмиг настигло свою неудачливую пернатую. «Жалко». Ничего не жалко, она очень даже вкусная. «А нас она не поймает?» Нет, мы слишком большие. Лисет на всякий случай отодвинулась от окна. Гифри, наоборот, вдруг прильнула к нему. О, мы сейчас остров увидим. Лисет встала на цыпочки и посмотрела вниз, но под дирижаблем, насколько хватало глаз, была сплошная вода, только волны были какие-то странные, круглые. Да не туда! Ты наверх посмотри! Ух ты, какой остров. Туча, до сих пор равномерно простиравшаяся по морю, вдруг потянулась в небо и обвилась кольцом вокруг огромной скалы. Лисет видела вершину, но не могла найти подножие. Простите. Гора висела прямо в воздухе, словно опершись на облачную подушку. Здорово, да? Там на вершине причал. Оттуда мы все увидим. Все равно не понимаю, как это время может по-разному идти? Ну вот представь, что ты сейчас уснешь до вечера, а я спать не буду. Проснешься, для тебя вечер раз и наступил, а у меня целый день пройдет. Остров в окне приближался. Громадная небесная медуза заволновалась, ощетинилась жгучими отростками. Чего это она? Она испугалась кого-то. Кого ей бояться? Она же такая огромная. Лисет на всякий случай достала мутационную пушку. Внезапно стало темно. Что-то загородило солнце. Медуза лопнула, как воздушный шарик. Брызнула слизью во все стороны. «Гифри, а мы не пойдем на добавку?» — крикнула Лисет, вонзая провод мутатора себе в грудь. Тем же вопросом должно быть, задавалось и зубастое чудовище. Гигантское черное око следило за ними. «Стой! Он обычно спокойный!» Лисет выстрелила, луч ударил чудовище в глаз. Зрачок вскипел и расплылся рваным пятном. Мощности выстрела не хватило, чтобы изменить существо целиком, только вызвать мучительную боль. Вдруг дирижабль смяло. Гигантские зубы вспороли стену, трещины поползли по окнам, что-то закапало с потолка. Затем судно стряхнуло, закрутило и бросило. Дирижабль, однако, не упал в море. Подхваченный силой притяжения, он скипировал к небесному острову. Гифри отчаянно схватилась за штурвал. «Не получается, мне не вырулить!» Под днищу кабины захлестали верхушки деревьев. Застонал металл, с треском срубая ветви. Внизу раскинулась широкая река. Нос дирижабля воткнулся в скалу.
Тросы лопнули, и кабина с девочками полетела вниз. Ледяное прикосновение привело Лисет в чувство. В кабину хлынула вода. Гифри что-то кричала и тянула к ней щупальца, но Лисет захлебывалась и ничего не слышала. Они шли ко дну. Голова заболела от давления. Лисет не выдержала, вдохнула. Грудь сдавила, обожгло изнутри. Но именно это чувство смертельного удушья ее успокоило. Совсем недавно в городе автоматонов на нее напал полип Гифрия. Как и тогда, она не могла дышать, но не умирала. Хорошо, что она не человек. Лисет поймала руки подруги, и они вместе всплыли. Упав на берег, она скорчилась от боли. Гифри обмотала ее щупальцами, осторожно сдавила, и изо рта девочки полился ручей. Лисет уткнулась в илистый песок. Не в силах сказать ни слова, Гифри стала проверять ядро Эммы. Целое, кажется. А ты как? Лисет что-то простонала и с трудом посмотрела на подругу. Тут Гифри почему-то Господи, раз, два, три. Тут Гифри почему-то нахмурилась. У тебя из глаза что-то черное течет. О чем ты? Но Гифри не отвечала. Она, не мигая, глядела на Лисет. Эй, почему молчишь? Гифри не двигалась. Тут Лисет что-то зачесалось на обратной стороне глаза, заныло в затылке. По щеке скользнула темная слеза и капнула на платье, будто клякса. Лисет зажмурилась, зачерпнула воды и, снова не захлебнувшись, стала умываться. Чуть снова не захлебнувшись. Теперь чисто? Тут Гифри пришла в себя. Эй, ты как это сделала? Чего? Ты на меня глядела как-то странно. Меня будто заморозило. Я даже сказать ничего не могла. Пряча глаза от подруги, Лисет посмотрела наверх. Там она увидела то, что заставило ее позабыть о черных каплях. Гифри, смотри! Она схватила подругу за плечо. Над островом нависло чудовище. Меж туч свернулось кольцами и его туловище. По гигантской морде расплылись черные пятна. Существо было неподвижно. Ой, он застыл. Он нас не видит? Нет, я не про это. Нам кажется, что он остановился, понимаешь? Лисет замотала головой, вытряхивая из ушей остатки воды. Мы упали туда, где время идет быстрее, поэтому нам кажется, что снаружи острова все замерло. Гифри замахала щупальцами, схватила Лисет за руку и стала поднимать. Постой, разве это плохо? Если время во всем мире остановилось, то мы от этой штуки теперь спокойно убежим. И с Айваном ничего не случится, и с папой. Зато случится с моей мамой и с тобой. Вас же надо лечить. И что нам делать? Гифри почесала затылок и показала на гору, едва виднеющуюся за облаками. Причал вот там, на вершине. Хоть радио мы там точно найдем. Гифри, может, мы лучше морем поплывем? Что, страшно тебе? Скривилась Гидра. Если б к моему не приспичило стрелять... Нет, если б кое-кому не приспичило стрелять, эта штука не напала бы. Откуда я знаю? Она жуткая была. Это у вас семейное. Ничего не понимать и во все палить. Лисет очень обиделась за папу. А вы со своей мамой страшные, поэтому на вас никто не женится. Так и будете размножаться наукой. Больно надо, сказала Гифри и надулась. Они постояли в тишине, глядя на тлеющие в дыму остатки дирижабля. Гифри, извини меня, пожалуйста. Я нечаянно. Только можно мы не полезем на гору? Гифри вдруг расхохоталась. Дурочка, там подъемник есть. Я злая, потому что туда идти далеко и долго. Она отвесила Лисет подзатыльник и бодро зашагала по берегу. А вдоль реки тянулись заросли причудливых цветов. Чуть подальше начинались деревья с большими шипастыми корнями. Те, что были поменьше, едва доставали Лисет до плеча, а у тех, что побольше, кроны порой терялись в облаках.
а в воздухе вились мошки. Стоило Лисет немного отстать от своей спутницы, как ее тут же облепили. Ого, какая ты хорошая приманка! Гифри навострила щупальца и принялась ловить мух, горстями закидывая их в рот. Хрустящие! Не могла найти нормальную подругу? Это ты зря. Без меня самой жуткой девочки в округе станешь ты. Лисет неосознанно принюхивалась и смотрела по сторонам. Разноцветные ягоды будоражили смутные ассоциации. От одних живот болит, от других тошнит, а третий всегда охраняет кто-то, кто больно жалит в нос. Время от времени среди шума листвы ей слышался металлический скрежет. «Гифри, здесь нет злых автоматонов!» Автоматонов. Эх, капец. Не должно быть, если только из города за нами кто-то мог погнаться. Лисет заглянула за ближайший куст. Там среди ягодных веток копошился причудливый зверок. Блин, ну что сегодня со мной такое, а? Спасибо большое за фоллоу, добро пожаловать. Увидев девочку, он ощетинился и зарычал. Иди ко мне. Пушистый беглец замер на мгновение, будто послушавшись ее. Ближе. Добыча. В следующий миг наваждение схлынуло, и Лисет пришла в себя. Зверек зарычал и попятился назад, а затем исчез в зарослях. Упустили. А ведь он такой вкусный. Когда ты умудрилась его попробовать? Не помню. Просто мне кажется, что он вкусный. Они набрали ягод и пошли дальше. Таинственный скрежет будто бы стих, и девочки спокойно захрустели тонкими зердышками. Лисет чувствовала на языке незнакомый вкус. Но в то же время ей казалось, что это ее самое любимое лакомство. Лес стал гуще, а река шире. Лисет вспомнила, как со дна на нее кто-то смотрел. Кто-то такой, кого боялась даже мать. Нам кое в чем повезло. Мы попали сюда днем. Ночью меня мама никогда не пускала и сама редко ходила. Пусть вылазят. Мы им покажем. Лисет погрозила лесу мутатором. Убери его лучше. Здесь тебе не институт. Тут все вокруг живое. Увлеченные разговором девочки не заметили, как испуганный зверек промчался мимо них. Отбежав достаточно далеко, он оглянулся и навострил ушки. Со стороны реки донесся странный звук. Зверек сорвался и во всю прыть поскакал прочь. Густые кроны деревьев заслонили солнце, но лес стал только ярче. Золотистые лучи играли на розовом камне, соскальзывали на поверхность реки и оттуда разлетались во все стороны. А все-таки здесь здорово. Да, это еще ничего. Мы с мамой по дну острова с обратной стороны лазили. Там весь мир вверх ногами. Гифри о чем-то задумалась. А у тебя на земле таких чудес нету. А вот и есть. Ну давай, расскажи. И расскажу. Девочка напряглась, пытаясь вспомнить все, что они читали с отцом. Первым в голову пришли чудеса света, а она уже набрала воздуха, но Гифри ее перебила. Чур только те, где ты сама была. Теперь Лисет по-настоящему обиделась. Я потом в кругосветное путешествие поеду. Как же ты поедешь, если у вас нужно всю жизнь работать, чтобы просто сидеть на месте? Лисет пожалела, что рассказала ей. Говорю же, зря твой папа отказался. Лисет вспыхнула и стукнула ее кулаком по макушке. Ты, сопля ходячая! Ну и пожалуйста, ну и уезжай себе! Она ужалила девочку в ухо и отвернулась. Тут Лисет поняла, что к чему. «Ты что, загрустишь без меня?» Гифри зашипела и стала отбиваться, когда Лисет кинулась ее обнимать. Гифри! Отстань! Отцепись! Будешь ездить в гости! Нельзя! Не разрешат! Если совсем нельзя,
Значит, давай ценить каждый момент. Гифри сдалась и обняла подругу в ответ. В прозрачной пустоте неба застыли птицы, далеко внизу замерло море. Снаружи острова, казалось, не прошло и секунды. Какое-то время подруги молчали. Знаешь, я думала про прошлую тебя. Ну, о чем Отто говорил, что первый Лисет больше нет. Чего это ты? Она ведь совсем ничего не повидала, дальше пары родных улиц не уходила. А потом просто исчезла. Для чего она вообще родилась тогда? Лисет удивленно посмотрела на Гифри. Я не задумывалась. У всего же должен быть какой-то смысл. Но ведь она не совсем исчезла. Я помню, что помнила она. Ее помнит Айван, и папа тоже. Значит, смысл у нее был в том, чтобы стать частью чьей-то жизни? Но с точки зрения самой себя, она жива? Я не знаю. Гифри пристально и грустно посмотрела ей в глаза. А если ты тоже часть? Второй этап? А дальше будешь новая ты? Лисет поежилась. Можно мне быть самой собой, последним этапом? А кто это решит? Лисет замахала на нее руками. Гифри, пожалуйста, скажи какую-нибудь глупость или скорчи рожу, прошу тебя. Бе. За поворотом начался склон. Еще некоторое время река послушно бежала рядом, будто не желая расставаться с новыми знакомыми. Затем, словно угадав, куда они идут, умчалась вперед и сгинула в обрыв шумным водопадом. И как тут спускаться? Прыгать! Я же расшибусь! Гифри озадаченно почесалась. Отто говорил, что ядро тебя восстановит. Лисет поежилась. Она хорошо запомнила пугающие слова ученого. Твои раны зарастают нечеловеческими клетками. Ядро восстанавливает не тебя, а какое-то другое существо. Прошлого обладателя ядра, возможно. Самой повторить эти слова вслух означало признать их правдивыми. Гифри, давай лучше мы из тебя канат сделаем. Нашлась Лисет. Не хватит меня на такую высоту. Гифри немного подумала и сказала. А давай парашют сделаем, только растяни меня. Она взялась за соседнее дерево и подставила Лисет бокам. Тащи со всей силы. Лисет обхватила ее и потянула на себя. Вязкая субстанция начала сопротивляться, а потом поддалась. Гифри закряхтела, удлиняясь и утончаясь. А ты не порвешься? Ох, постараюсь. А теперь тяни вширь. Вскоре Лисет стояла у обрыва с бледным мешком за спиной. Она задумчиво посмотрела на острые камни внизу и твердо, уверенно сказала. Я боюсь. Вот еще! Я для кого старалась? Не могу. Ты хочешь познакомить меня с братом или нет? Что? Лисет больно ужалили в бок, и она, вскрикнув, упала с обрыва. Ветер засвистел в ушах, волосы попали в глаза. Гифри раздалась в стороны, и, как настоящий парашют, они спустились вниз. Падение, впрочем, не слишком замедлилось. Ой, Лисет, рули в воду! Да, тут очень интересный мир повествования. А как рулить-то? Тут их подхватили чьи-то цепкие пальцы. Похоже, ваша программа самосохранения вышла из строя. Прозвучал глухой и скрипучий голос. Автоматон-ловец раскинул гигантские крылья, щелкнул черным клювом и покрепче прижал девочек. Пусти! Закричали они. Юным метеором не терпится разбиться? Возразил автоматон и аккуратно спланировал на мягкую почву. Лисет и Гифри тут же вырвались и подбежали подальше. Ловец будто не возражал и только с интересом поглядывал. Извините, поглядывал на них. Чего тебе надо?
– спросила Гифри, затолкав ядро Эммы себе в живот. «Вторая команда призвала всех ловцов искать вас и, найдя, узнать, что случилось». Ты не будешь нас отключать? Внезапная гибель Отто пробудила в старых автоматонах агрессию. Моя программа более полная, я должен разобраться в произошедшем. Если ты от второй команды, мой брат у вас? Что с ним? Он цел и невредим. Отто говорил так же, а потом напал на нас, сказала Лисет, щупая в кармане мутационное оружие. Почему Ноберт и Дивио сами не поговорят с нами? Я послал сигнал о том, что нашел вас, но из-за гравитационного искажения команда получит его многими часами позже. Так. Ловец присел и сложил руки на коленях. Расскажите мне, что случилось. Несмотря на старость своего ядра, Отто успешно проходил проверки на здравое мышление. Лисет и Гифри переглянулись. Отто запер Лисет и экспериментировал над ней. Он сказал, что хотел сделать какое-то открытие. Ловец склонил голову. Значит, вы защищались? В таком случае, почему сами не связались со второй командой? Гифри нахмурилась и отвела взгляд. Голос ловца смягчился. Я знаю, что ваше мышление здраво хотя бы отчасти. Я верю, что вы действовали без злого умысла. Вы были напуганы и растеряны. Он вытянул руку. Я должен проверить ваше мышление, прошу, не бойтесь. Брат Лисет живет в хрупком человеческом теле. Перед встречей нужно удостовериться, что вы не навредите ему. Лисет не знала, злиться ей на проверку или радоваться, что ее брата никто не тронул. Отчего-то, боясь спрашивать о проверке напрямую, она сказала: «Арифметику не проверяйте». Маска автоматона осталась неизменной, но в голосе зазвучала улыбка. «Я ловец снов. Арифметика нам ни к чему. Позвольте взглянуть на вас поближе». В его теле что-то затрещало, и фонарь на груди загорелся ослепительно ярко. Лисет попыталась отвернуться, зажмуриться, но не смогла. Гифри закрыла глаза щупальцами, однако свет легко проникал через них. Ловец звонко щелкнул пальцами, и Гифри опустилась на траву с закрытыми глазами. Второй щелчок, и Лисет тоже почувствовала невыносимую слабость. Часы глухо отбивали минуту за минутой. Маятник ловил отсветы ночных фонарей и бросал их на стекло старого шкафа. Лисет, Айван, вы сегодня опять не пойдете? Мы на тошнилке будем, если что. Страшно, но когда будет еще такой шанс? Лисет хотела зажмуриться, но не могла оторвать взгляд. Крик не рвался из горла. Ближе. Как в кошмарном сне тело не повинуется. Ближе. Скрипят жилы, натягивается плоть. Лисет обдает волной теплого воздуха с запахом гнили. Поддайся. Она грезит наяву. Запах человека, хруст кости на зубах. Папа! Папа! Я за ней! Я вернусь! А за кем за ней? Мы вернемся с мамой! Наваждение отступило так же внезапно, как и пришло. Лисет протерла глаза и огляделась. Вокруг будто ничего не поменялось. Гифри спала, уткнувшись мордочкой в ее плечо, а ловец молча сидел на прежнем месте. «Что ты сделал?» «Посмотрел твой сон. Он странный». «Что в нем странного? Мне просто снились мама и папа». Автоматон наклонил голову. «Ну, я прошла проверку?» «Лисет, подумай еще!» Тихо, ласково сказал ловец. Теперь девочке стало не по себе. Это ее батя, что ли? Да ну. «Почему он спрашивает?
Разве что-то было не так? Лисет вдруг почувствовала, что вот-вот поймет нечто ужасное. Во что бы то ни стало, она должна была убежать от этого знания. Она прижала руки к груди, невольно ощупала себя. Грубые корки, скрытые под одеждой, больше не казались чужеродными, наоборот. Собственная кожа Лисет напоминала медленно отслаивающуюся скорлупу. Что будет, когда от нее ничего не останется? Сколько у нее времени? Лисет застонала и схватила Гифри за плечи. «Проснись!» Она не проснется, пока не досмотрит свой сон. Ловец посмотрел в небо и приложил руку к шее. Запись о мышлении Лисет. Ошибки в работе ядра. Ложные воспоминания. Разрушительных намерений не замечено. Рекомендую провести дополнительные проверки перед личной встречей. Он нагнулся к дрожащей девочке и погладил ее по голове. Лисет, твое излечение очень вероятно. Вероятно? Чем быстрее мы доберемся до второй команды, тем больше шанс. Сказал он, а сам наклонился над девочкой Гидрой. Что-то шевелилось под ее одеждой. Автоматон отогнул ее воротник, и ему в руку тут же вцепился зубастый полип. Вторая голова не спит? Занимательно. Освободившись, он снова заговорил сам с собой. Запись о мышлении Гифри. Уничтожение Отто не было вызвано страхом или невежеством. Гифри не связалась со второй командой, потому что Отто мог остаться в живых. Ею движет разрушительное желание. Рекомендуемое действие – усыпление? Ожидать решения коллектива. Гифри начала просыпаться, но едва она подняла голову, как ловец ослепил ее фонарем. «Нет!» – вскрикнула она, и ее тело вновь обмякло. Ловец запустил ей руку в живот. «Что ты делаешь?» – воскликнула Лисет и схватила его за локоть. Здорово, Акилтас. Она спрятала в себе ядро Эммы. Я должен изучить его состояние. «Отстань от нее!» Свет фонаря обжег ей глаза, но на этот раз она не провалилась в сон. Твое ядро уже адаптировалось? Ловец выглядел озадаченным. Что ж, тогда я могу лишь попросить тебя успокоиться. Я не принимаю решений, а только сохраняю информацию для второй команды. Не мешай. Лисет ничего не ответила. Немного отойдя, она прищурилась и попыталась вызвать в себе ту странную силу, которая заставила Гифри и зверька оцепенеть по ее воле. «Отойди!» Ничего. Ловец даже ничего не заметил. «Почему не получается?» Лисет вспомнила побег из города. Ловцы не замирали в бою с медведицей. Она будто даже не пыталась воздействовать на них взглядом. Автоматон тем временем не останавливался. Сквозь прозрачную кожу Гифри было видно, как железные пальцы обхватили ядро. С силой вытащив его, ловец очистил разъемы от слизи и подцепил к ним провод. Запись о состоянии Эммы. По ее субъективному ощущению, она уже много лет живет в кошмарном сне. Мышление деградировано, неконтролируемая агрессия, рекомендуемое действие – отключение. Здорово, Носфер. «Я должна что-то сделать!» Улучив момент, Лисет наклонилась к Гифри и отогнула ее ворот, откуда на нее злобно зашипел полип. Лисет прищурилась и напрягла глаза. «Проснись!» Какой тайминг! Хорошего стрима. В настройках, кажется, включен пропуск переходов, поэтому спрайты и сцены резко перескакивают. Не, у меня... Я что-то вроде повключала, по итогу отключила, потому что что-то лишнее жмякаю, поэтому я просто на пробел все переделываю. Анонимус, спасибо большое за донат, спасибо за 3 троечки. Вот. Мы вроде все сделали уже, нормально все. Иванру, привет. Надо только почаще пить воду, потому что у меня начинает горло болеть. «Давай! Гифри же видит все, что и эта штука!» Девочка Гидра вздрогнула, зашевелилась. Со стоном подняв голову, она свирепо взглянула на ловца и на ядро Эммы в его руках.
Нет, ты ее не отключишь. Решение принимает коллектив. Ловец спрятал ядро под крылом. Отдай ее! Лисет, стреляй! Лисет растерянно посмотрела на нее. Но так нельзя. Почему? Ты сама сказала, что тут все живое. Лисет не успела договорить, как Гифри сама выхватила у нее мутатор, а щупальца залезли ей за шиворот и воткнули провод в разъем ядра. Что ты? Автоматон взмахнул крылом. От его удара мутационная пушка разбилась вдребезги, но пучок света, уже родившийся в трубке, брызнул во все стороны. Один луч промчался по земле, другой скользнул по поверхности реки, третий отразился прямо в лоб Гифри, просочился сквозь ее прозрачное тело и исчез в зарослях. Под кожей Гифри что-то зашевелилось, по ее лицу поползли тонкие черные нитки. Она скорчилась, потеряла равновесие и ухватилась за Лисет, но та тоже не устояла. «Дети, не двигайтесь!» Воздух задрожал. Раздался оглушительный грохот. Гигантское дерево лопнуло. Ствол сломался под собственным весом и рухнул в реку. Стена воды взметнулась в воздух и повисла. А потом изменилась и сама гравитация. Брызги, пыль и обломки закружились над лесом, словно забыв, что им положено падать. Смешавшись с ними, чистейшая вода стала бурой, и солнечный свет захлебнулся в ней. Взбесившаяся почва отбросила Лисет. Девочка схватила Гифри за руку, но потеряла из виду ловца. Встать никак не получалось. Земля сама собой уходила из-под ног. Лисет бессильно смотрела, как водопад льется прямо вверх, как ленивые ручьи собираются в темную струю и как озеро разливается по небу. Рубеж света и тени прошел по телу Лисет, скользнул по цветам у ее головы и пополз по стволу дерева неподалеку. Там, куда приходила тьма, что-то менялось. Лес уставился на девочку сотни неподвижных глаз. Лисет пыталась вскочить и убежать, но земля притягивала ее с такой силой, что у нее едва получалось поднять руку. Все же невероятным усилием Лисет смогла встать. На спину будто взвалили груду камней. Зашатавшись, она оперлась от дерева, но вместо сухой коры почувствовала скользкую плоть. Бежать! Куда угодно, прочь от трескучей тьмы. Однако ноги отяжелели и не слушались. Корни под подошвами извивались, как змеи. Ветви присасывались к рукам и лицу, оставляя синеватые пятна. Лучше бы ей вообще ничего не видеть, не касаться, не чувствовать. Тут ее укрыли черные крылья. Она не сразу поняла, как оказалась в воздухе. На этот раз полет автоматона ловца не был плавным. Он едва держался в воздухе, то и дело срываясь вниз, чудом уворачиваясь от обломков. Лисет, цепляясь из последних сил. Одной рукой она сжимала неподвижную Гифри, другой ухватилась за ловца. С высоты очертания леса смазались. Все трескалось, падало и выворачивалось наизнанку. Озеро в небе закручивалось воронкой. Птицы затрепыхались, борясь со взбесившимся ветром. Ловец дрогнул и заскрипел. Острый кусок камня промчался на огромной скорости и вонзился ему в крыло. «Прерываю полет», — сказал он и спикировал на верхушку уцелевшего дерева. «Придется дождаться, пока гравитация по-новому уравновесит этот участок. Ты цела?» Лисет вместо ответа кинулась к Гифри. Что с ней? Девочка-гидра сплошь покрылась мелкими полипами. Они росли, отваливались и рассыпались. Попала мутационным лучом в саму себя. Автоматон сел, выдвинул инструменты из ладони и стал ремонтировать себя. Гифри совершила огромную, разрушительную глупость.
Блин, надо голос поменять. Я не могу хрипеть. Кот там устал уже играть на органе, пока стример читает тексты. Какой кот? Этот остров держит... Блин, какой голос мужской мы можем сделать? Этот остров держит форму с помощью корневой системы леса. Это ж автоматон, будем говорить как робот, типа. Ваше здоровье. Мутационный луч ее нарушил. С Гифри все будет хорошо. Зависит от того, насколько сильным было воздействие мутатора и от ее способности к регенерации. Вы же ей поможете? Мы что-то можем сделать сейчас? Ловец усмехнулся. Не мешай естественному отбору. Все зависит только от нее самой. Постепенно ветер стих, и вместо него пошел мутный грязный дождь. Лисет поежилась, и автоматон укрыл ее здоровым крылом. «Скажи, зачем вы напали на наш дом?» Ловец продолжал чинить себя, будто не расслышал ее слов. Когда Лисет уже собиралась переспросить, он вдруг заговорил. «Скоро, с твоей точки зрения, будет война. Люди уничтожат себя радиоактивными бомбами. Мы не хотели участвовать в такой чудовищной глупости, и потому спрятались здесь. Никто не должен узнать о нас». «Но мы о вас ничего не знали, это дядя Ноберт!» «Верно. Все случилось из-за него, потому что он возомнил себя Прометеем. Он спас меня!» «Радиация истребит человечество, но планета адаптируется и уцелеет. Однако, если у людей будут мутационное оружие или власть над гравитацией, если ядро продлит век глупцов, от нас тоже ничего не останется». Лисет вдруг оттолкнула его крыло и встала. «Почему вы тогда не спасете людей? Сделайте так, чтобы войны не было!» «Зачем? У людей нет будущего. Оно есть у нашей маленькой группы мыслителей». И на этом стриме и стример. Да, я такая. Лисет моргнула. Голос этого автоматона, его манера речи и слова. Сомнений быть не может. «Все звезды во Вселенной ждут, когда мы на них побываем. Но их достигнет только целеустремленный индивидуальный ум, а не толпа, поглощенная собой». Он покачал головой. «А впрочем, к чему нам эти рассуждения?» Лисет неотрывно смотрела на него. «Ты ведь Дивио, да?» Металлический клюв будто улыбнулся. «Ты очень внимательный слушатель». На лице девочки отразилась боль. «Почему ты мне помогаешь?» «Айван попросил меня». Лисет стиснула зубы. Дивио продолжал. «Твой брат очень разумный человек, и я хочу, чтобы он вырос частью нашего коллектива, а ему нужна ты». «Чтобы Айван одним из вас? Зачем он вам?» «Многие из нас вступили в бессмертие уже стариками. Мало кто сохранил в себе юношеский запал. У Айвана есть то, чего нам не достает». Лисет опустила голову и обняла себя за плечи. «Айван на это не согласится. А если они его заставят? Я не могу. Я ничего не могу». «Ради твоего спасения Айван будет учиться. Любовь к тебе приведет его на вершину научной мысли». Из-за меня он останется здесь?» «Буря успокаивается», — спокойно сказал Дивио, расправляя отремонтированное крыло. «Но гравитация острова изменилась, а вместе с ней, возможно, и скорость времени. Будем исходить из того, что помощи можно ждать годами.
Нужно выбираться самостоятельно. Лисет вытерла слезы и тихо спросила. «Что вы сделаете с Гифри?» «Почему ты о ней беспокоишься? Она помешала Отто вылечить тебя и заперла тебя здесь, в гравитационной ловушке. Из-за нее твой шанс на спасение убывает». Лисет зажмурилась, стараясь не слышать его. «Она не злая! Она тоже напугана и ничего не понимает!» Лисет обхватила подругу и обмоталась ее щупальцами. «Мы ее не бросим!» Дивио пожал плечами и еще раз проверил крыло. «Ремонт неполный. Будем двигаться короткими перелетами». Он подставил Лисет спину. «Забирайся и держись крепче». Лисет мучили вопросы, но задавать она их боялась. После слов Абаевани было страшно сделать что-то не то. Девочка покорно взобралась Дивио на спину. Тогда он разбежался и прыгнул, устремясь ввысь. Дивио — это же мужик из начала, который в конце первого эпизода был. Блин, я пытаюсь вспомнить, кто такой Дивио, и что-то не могу. Димантик, здорово. С высоты было видно, как прежде аккуратная холмистая земля ощетинилась грубо вывороченными скалами. Острые гребни почти царапали небесное озеро, чья тень растянулась до самого горизонта, и лишь изредка тьму разгонял свет, пробивавшийся сквозь бреши острова. Лес и животные мутируют. Лес и животные мутируют. Водка, налей им еще. Водка, вези нас домой. Здорово, Ленакин, Ленесесен. Кто? Энакин и Ассасин? Ага, я не услышала. Водочка, привет тебе, дорогой. Спасибо большое за донат. Как у тебя там делишки? Так, еще осталось, рассчитаю. Кстати, на следующей неделе будут готовы Маэль и Алиса. Мне осталось татушки коту прорисовать и залачить их. Ай. Ду. Так, космодесантника сказали, рассчитают и скажут. Хотя странно, она же уже его делала, почему цены нет? Ну ладно. Живой пока? Почему пока? Что, все так плохо? Как ты там, весь в работе, что ли? А то это все тебя не видно, не слышно, везде пропало. Я все думаю, где ты там? Чи женщину себе нашел, чи загулял, чи шо? Может, она для себя делала-то? Не, вроде она делала для кого-то. Блин, ой, что-то жарко стало. Блин, окно нельзя открывать. Так, сейчас, секунду. Ой, давай, моя ветродуйка, работай. Хотя, блин, попросила фотки в... Ну, хотя ладно, пускай будет. Ладно, пускай будут. Да кого я найду? Разве что бутылку чего-то вкусного. Ой, да ладно. Вдруг будешь идти с работы, подскользнешься, упадешь на прекрасную девушку. Вспыхнет буря, пожар, безумие, вы влюбитесь, и все, там дальше дети. И всякое такое. Ой, так. Лес и животные мутируют. Нам лучше не встречаться с ними. Водяной ураган разрастался. Толща воды в небе скручивалась в причудливые фигуры, однако у подножья горы небесное озеро теряло форму и превращалось в водопад. Нам туда. На вершине горы гравитация, видимо, не изменилась. Доберемся по дну. Это как? Тут Лисет заметила, что внизу зияет дыра. Полотно острова лопнуло, обнажая пропасть. К ней Дивио и полетел.
Чем ниже они спускались, тем яснее Лисет чувствовала силу притяжения. Блин, мне вот кажется, что пока идет повествование, вот этот черный экран, ну, типа, нужна какая-то заглушка, какой-то арт фона, да. Я понимаю, что это тоже рисунки, да, там от руки, и это все сложно делать, но как будто бы вот, да, не хватает каких-то вот заглушки фона красивого. Если я упаду на кого-то, мне кажется, будет буря матов и заявление о нападении. Ой, да ладно. Ты же такой няшмяш. Блин. Что вроде я мажу целый день, мажу эту губу, мажу. Вот пока она намазана, мне все ок. Потом она что-то пересыхает, капец. В данном случае не хватает, хотя единственный вариант именно черный фон, когда человек без сознания. Ну да. Чем они ниже спускались, тем яснее Лисет чувствовала силу притяжения. Даже дождь заколотил по лицу так больно, что девочке пришлось закрыться рукавом. Когда Дивио приземлился и отпустил ее, она не устояла и упала на четвереньки. Ладони больно вдавило в каменистую почву. Дышать стало тяжелее. Немного привыкнув, она кое-как встала и со страхом посмотрела в разлом. Там, как ни в чем не бывало, плавали облака и бушевало море. Готово. Мы же не... Земля, само собой, вернулась под ноги. Лисет отдышалась и подняла голову. Небо почему-то оказалось сбоку, а над головой ничего. Девочка вскрикнула и зажмурилась. Дивио ловко приземлился рядом с ней. В этом мире столько красоты, которой ты не успела увидеть, а страх ее у тебя отнимает. Ну же, смотри! В вышине вращались громадные кольца. Облака повторяли за ними, разгоняясь в головокружительном хороводе. Ветер сбивал девочке дыхание и чуть ли не отрывал ее от земли. Она невольно схватила Дивио за локоть и тут же разозлилась на себя. Как же можно полагаться на злодея? Сверху донесся низкий утробный гул. В облаках что-то задвигалось. Лисет узнала очертания колоссального существа, сломавшего их с Гифри дирижабль. Дивио! Она с трудом перекричала ветер. Это чудовище с нами в одном времени? Да, это стратосферный угорь. Видимо, поле острова расширилось и втянуло его. Дивио подтолкнул Лисет. Он страдает из-за раны, которую вы ему нанесли. Нам лучше не летать у него на виду. Пойдем пешком. Лисет поплелась рядом с ним. Она размышляла, разглядывая его стальные перья. Правдивы ли его слова об Айване? Айван согласился быть с ними, потому что боится за меня? И Дивио сказал мне про него, чтобы я слушалась. Дивио злой, строит из себя доброго, как и все они. Она подала голос. Скажите, зачем вы сделали ядро? Чтобы освободиться от болезней и смерти. У вас не получилось. Путь был тернист. Жаль, что первая команда не дождалась нашего успеха. Новые ядра лишены недостатков. А я могу превратиться в новое? Неизвестно. Лисет стиснула зубы и отвернулась, чтобы не показать слез. Дивио наклонился к ней. Неизвестно не значит невозможно. Лисет закрыла лицо руками. Ну соврите же мне, прошу вас. Дивио покачал головой и повел девочку за собой. Я не человек, поэтому не лгу. Вы могли бы солгать папе, и, может быть, бы он вам поверил. Вполне возможно. Тогда почему вы не пустите его сюда? Если кто-то вновь пройдет между мирами, путь не успеет закрыться вовремя. Люди найдут нас. Ну и что? Дивио заглянул ей в глаза.
Наша беседа не принесет тебе облегчения. Тебе придется смириться. Не заставляй Айвана скорбеть. Из-за меня Айван останется здесь и никогда не увидит папу? Что я могу сделать? В небе по-прежнему висела тень чудовища. Лисет задумчиво уставилась на нее. Ваше здоровье? Может ли эта странная звериная сила? Вдруг ядро поможет мне? Она одернула себя, прежде чем решиться на такой поступок, она должна знать. Дивио, ты, как я, сначала был человеком, а потом стал ядром? Дивио помолчал, затем спокойно ответил. Твоя первоначальная личность не сохранилась. Я знаю, и ты такой же. Мое ядро создавалось по другой технологии. Мозг состоит из множества мельчайших частиц. Если мы заменим одну частицу искусственной копией, пропадет ли твоя первоначальная личность? Не знаю, а как это проверить? Нет, не пропадет. Если копия достаточно хороша, то твой мозг подключится к ней, твое сознание заполнит ее. Затем мы заменим вторую, третью частицу, и так постепенно твой разум переселится в рукотворный мозг, и твоя личность не исчезнет. А как понять, что ты остался собой? Во время операции я ни на секунду не терял сознание. Лисет опустила голову и обняла себя за плечи. А ты рискуешь собой ради нас? Лисет, ты ищешь со мной примирения? Я ничем не рискую. Разум нового ядра живет в массиве независимых хранилищ. Лисет вопросительно уставилась на него. Книгу можно сжечь, но ее история не исчезнет. Я могу потерять только самые свежие данные, которые не успел передать. Вот как! Значит, ты забудешь о поступке Гифри. Лисет остановилась и подняла взгляд на угря. Облака расступились, обнажая его расплывшийся глаз. Посмотри на меня ближе! Громадная морда высунулась из тучи. Ближе! Существо покорно приближалось, у Лисет заслезились глаза от напряжения. Странное поведение. Ближе! Дивия шагнул вперед и раскинул крылья, закрывая собой Лисет и попутно преграждая ей взгляд. Стоило девочке потерять из виду глаза гиганта, как он тут же обрел волю. Обнажив зубы и испуская пар, угорь зигзагом пролетел над ними и ударил землю хвостом. Лисет подбросила в воздух. Существо тут же устремилось к ней с раскрытой пастью. Ветер больно резал по глазам. Веки сами собой сжимались. Остановить существо взглядом Лисет не могла. Только железная хватка Дивио смогла спасти ее от гибели. Поймав девочку за руку, он тут же бросил ее в сторону, а сам завертелся перед носом чудовища. Подхваченная притяжением острова, она приземлилась на скалу. Острые камни порвали ей перчатку и исполосовали ладонь. «Продолжай путь!» Лисет пришла в себя и примотала подругу покрепче. В полете она чуть не потеряла ее. Зверь распахнул громадную пасть, будто собираясь проглотить половину острова, заодно с путешественниками. Ловко увернувшись от огромных клыков, Дивио сверкнул фонарем. Тут же волна слабости промчалась по телу угря. Раскинув плавники по ветру, он лениво опустил голову. Дивио заботливо потрепал зверя по морде и отпустил его. Отчего он так разошелся? Лисет смотрела, как угорь неторопливо дрейфует прочь. В ней закипал гнев. «Не поранилась?» Дивио завис над ней. «Опять эта лживая забота!»
Закатившийся глаз угря на секунду встретился с Лисет. Девочка, не мигая, смотрела на него. Проснись! И зверь подчинился. Стряхнув наваждение, он рванулся и схватил Дивио зубами. От неожиданности тот не успел увернуться. Но зверь не смог сомкнуть челюстей, поэтому ему помешал черный посох, который Дивио успел воткнуть ему в небо. Существо яростно забилось, завертелось, потеряло равновесие и хлестнуло хвостом по острову. Точнее, по шару с кольцами, устройству гравитации. От удара аппарат закружился под другим углом. По облакам прошлась рябь, словно от упавшего в воду камня. Земля под ногами Лисет перевернулась. Низ решил стать верхом. Девочка едва успела зацепиться за выступ и подхватить Гифри. Краем глаза она видела, что зубы чудовища сомкнулись над Дивио. Руки неумолимо слабели. Помоги мне! Лисет с такой же силой сжала камень, что из-под ногтей пошла кровь. Девочка больше не могла держаться, но что-то ее не отпускало. Что-то черное вылезло на пальцах и прочно вцепилось в камень. Угорь вновь заревел. Искрящийся поврежденный Дивио разомкнул его челюсти и неуклюже взлетел. Разогнавшись, он врезался ему в лоб, оттолкнулся и снова ударил, теперь уже по носу. Так он колотил его, пока раздраженный угорь не развернулся прочь от острова. Дивио повис в воздухе, провожая зверя взглядом. Стычка плачевно сказалась на его железном теле, он едва не падал. Отлетев достаточно далеко, стратосферный угорь вдруг завертелся, словно его сдавили удавкой. Как беспомощная мошка за стеклом, он повел носом вдоль невидимой преграды, не в силах вырваться наружу. Забыв о беспокойной добыче, угорь стал искать выход, спускаясь и взымая в небо насколько позволяло притяжение. Дождавшись, пока угорь скроется с другой стороны острова, Дивио полетел обратно. Он тяжело упал рядом с Лисет и схватился за выступ. На рваных крыльях ему уже было не взлететь. Он указал на разлом, ведущий обратно в лес. «Возвращаемся! Внутри гравитация не должна была поменяться». Дивио крепко обхватил Лисет, вскарабкался по скале и опустил девочку на влажную траву. Снова кровавый мутирующий сад. Света снаружи едва хватало, чтобы оттеснить тьму. Десятки невидимых глаз смотрели на них из чащи. Слышу собачку? Неподалеку должна быть лаборатория. Укроемся там и обдумаем наши действия. Прерывисто сказал он. Лисет посмотрела на бездыханную Гифри. Нет, нельзя поступать опрометчиво, я чуть не погубила нас. Она покрепче прижала подругу, затем обратилась к Дивио. «Веди». Идти по лесу было тяжело. Корни и ветви будто нарочно переплетались так, чтобы не пустить путников. Вязкая грязь под ногами извивалась, как живая. Вокруг снова тени. В зарослях что-то ворчало, скулило и задыхалось. Раненый Дивио ни с того ни с сего вздрагивал, спотыкался и хрипел. «Ядро в этом теле разрушается. Я должен доставить тебя в безопасное место, прежде чем выйду из строя». Лисет неотрывно вглядывалась в чащу, надеясь, что смотрит кому-то в глаза. Девочка напряглась и приказала. «Уйди!» Она различала движение, кто-то послушался и отошел. Но на его место тут же пришли другие силуэты. Взгляды сыпались отовсюду. «Уйдите!» Но смотреть на всех сразу она не могла. Что-то коснулось ее шеи, она вскрикнула и отскочила, глядя, как бурая влажная нить свисает с кроны дерева и тянется к ней. Дивио перерубил нить крылом. Жуткий отросток шлепнулся на землю и тут же уполз в темноту. «Спасибо!» «Тише!» Дивио предостерегающе поднял руку. Лисет прислушалась и поняла. Лес запел. Наполнился таинственным гоготом, которому вторили птицы и звери.
В одно мгновение все слилось в единый стройный звук. Только ее собственное сердцебиение не попадало в этот строй. Не успела она опомниться, как Дивио подхватил ее с Гифри на руки и побежал. А над лесом возникли фигуры. Странные коконы на толстых нитях, свисающие прямо с небесного озера. Двигались они плавно и бесшумно, а пугающий рокот лился из водоворота над ними. Один кокон протянул отростки к крону дерева и вытащил мечущееся кричащее животное, погрузив тушу в себя. Он втянулся обратно в толщу воды. Остальные коконы растянулись по небу, как растопыренные пальцы гигантской руки. Один за другим ловили добычу, утаскивали в облака и возвращались за следующей. Они не были похожи на самостоятельных охотников, скорее на удочки, несущие улов затаившемуся рыбаку. Дивио не сбавлял ход. Рваные крылья не могли поднять его в воздух, но помогали ему задержаться в прыжке чуть дольше. Он пролетал над оврагами, прорубался через заросли и прятался среди корней, когда над ним мелькали небесные удильщики. Лисет зажмурилась и крепче прижалась к Дивио, чувствуя каждый хрип его умирающего ядра. Она думала только о том, чтобы он не выключился раньше времени. Металлический скрежет прогнал какофонию леса. Ветер, дождь и звериные крики остались снаружи. Дивио отпустил Лисет, положил Гифри у стены и тяжело свалился в углу. Не сумев сложить крылья, он бессильно уронил их на пол. Лисет встала перед ним, на ее лице смешались злоба и сочувствие. «Ты умрешь?» «Я уже говорил тебе, я только часть массива». «Но ты, который сейчас тут, исчезнешь?» Лисет показалось, что его клюв изогнулся в ухмылке. «Мне 2 часа от роду. Я появился на свет, когда ядро потеряло связь с массивом и вошло в автономный режим. Неужели тебе жаль меня?» Лисет стиснула зубы. «Ты заслужил! За то, что поступил так с моим папой!» «Тогда к чему вопросы?» Он искоса посмотрел на нее, словно настоящая птица. «Кажется, я понимаю. Ты ведь тоже часть. Мне нечем тебя утешить. Ответа я не знаю». Искры забегали по его телу. Он вздрогнул, нелепо раскинул руки и замотал головой. «Послушай, Лисет». Он приложил ладонь к груди. «Это тело еще может сражаться. Ему нужно лишь ядро. Твое не подойдет. Слишком уж сильно Ноберт изменил его, чтобы совместить с твоим организмом. А вот Эмму можно использовать». Он извлек из-под крыла многострадальное механическое сердце. Его голос слабел. «Эмма уже долгие годы пребывает в мире кошмаров. Если уж ее заставили жить, то ради этого момента. Пусть ее страдания помогут тебе». Лисет растерялась. «Но что я скажу Гифри? Как я ей в глаза посмотрю?» Дивио чуть слышно усмехнулся. «У тебя нет выбора. А впрочем, может и есть». Он провел пальцем по ее ладони. Лисет одернула руку, но успела отчетливо почувствовать коросту звериной кожи, скрытую под перчаткой. Дивио погас и замер, оставив девочку в холодном молчании. Стоило его голосу стихнуть, как в убежище ворвался шум леса, до сих пор трепетливо карауливший снаружи. Засвистел ветер, капли заколотили под подоконнику, примчался чей-то далекий вой. Лисет потрясла Дивио за плечо. «Эй, ты что, взаправду?» Лисет не ждала, что он оживет от ее слов, лишь пыталась отогнать леденящую мысль. Она осталась одна. Лисет замерла, пугаясь собственного дыхания. С дрожью она наклонилась к Гифри, взяла ее за руку и прошептала. «Проснись, пожалуйста! Я на тебя не злюсь. Я тоже натворила глупостей, но одной мне никак».
По неподвижному и лицу ее подруги расползлись безобразные волдыри. Сколько у Лисет времени на раздумье? За окном сгустился туман, деревья утонули во мгле, исчезли тени. Могло показаться, что мир снаружи исчез, а вместо него осталась сплошная серая пустота. Тут Лисет заметила, как по стеклу сползает вязкая черная струйка, слишком густая, чтобы быть просто грязной водой. Вдруг что-то зашуршало на крыше и спустилось. Кто-то двинулся вокруг убежища, ощупывая стены. Лисет затаила дыхание и спряталась подле Гифри. Подействует ли на них мой взгляд? У них вообще есть глаза? Возня стихла. Лисет вздохнула с облегчением. Похоже, здание было неприступным для чудовищ этого леса. По меньшей мере, у нее было время подумать. Девочка прислонилась к стене. С одной стороны лежал бездыханный Дивио, с другой спала болезненным сном Гифри. Лисет душили сомнения. Если послушать Дивио, не нападет ли Эмма на нее сама? И даже если нет, то под силу ли ей одолеть лесных чудовищ? Как вообще заменить ядро? Привет, сексуалка. Здорово, Пушок. Что потом будет с Гифри? Лисет поднесла ладонь к глазам, когти превратились в безобидные отростки. Безобразные. Именно они не дали ей упасть в пропасть. Что, если дать волю зверю? Но если она не справится, что будет с Айваном? Я целый человек? Или часть кого-то другого? Пора решать. Мне нужно сделать выбор. Ух ты. А я, кстати, не поняла, в чем выбор состоит. Нам нужно в чувака впихнуть ядро или в меня впихнуть ядро? Я не понимаю просто, в чем выбор. Ты в чувака не пихнешь ядро, оно же не подходит. А что мы сейчас тогда выбираем? Я б в тебя впихнул ядро, а я б в тебя. Я так понимаю, ты принимаешь суть зверя или суть человека, сохранив себя? Что-то вообще жесть, прикол. Но я не совсем понимаю. Ладно, давайте... игра называется «Ядро Лисет», мы выбираем ядро Лисет. Гифри не заслужила потерять маму. Разве можно жертвовать другими ради себя? А как же Айван и папа? Как они без меня? Но разве на мне все закончится? Я — второй этап. Я — часть чего-то очень большого. На миг она задумалась обо всем, чего не сделала и не пережила. Не свозила отца и брата в кругосветное путешествие, не посмотрела на павлина в большом цирке, не понажимала клавиши церковного органа, не перестала бояться собственного тела. Лисет огромным усилием прервала поток мыслей. Нельзя. Первая Лисет видела еще меньше, чем я. Время закончить эксперимент Отто. Нужен инструмент. Она отломила от стены тонкий острый штырь. Она сейчас шо... Теперь обезболивающее. Яд Гифри подойдет. Кажется, я выбрала плохую концовку. Над чащей блестит белый свет. Бушует небесное озеро, закручиваясь в оглушительном водовороте. Поднимается ветер и швыряет листву к облакам.
Не все листья задерживаются в полете, некоторые тут же падают вниз. Они пропитаны чем-то багровым. Лес стонет от бойни. По корням течет алый ручей, уносит прочь страхи и мечты. Во рту растекается долгожданный вкус плоти. Она больше не испугается ночи. Раны зарастают сами собой, ей больше не больно. Ей больше не больно. Больше не больно. Простите. Разум тонет в тумане. Скоро она забудет все свои тревоги. Понимаю. Момент не тот. Тут трагедия, боль. А у меня Бузова в голове, да? Или кто там это поет? Медвежонок был глуп. Он не умел пользоваться своей силой, но теперь эта сила повинуется ей и делает непобедимой. Она поддается, позволяет коконам схватить ее, опутать и утащить ввысь, где живет их хозяин. Земля остается далеко внизу. Ее затягивает в небесный водоворот. Будь на ее месте человек, он бы давно захлебнулся. О, у нас, смотрите, какая лапка стала. Волны расступаются, и нечто выползает ей навстречу. Бесформенное чудовище извивается и клокочет. Будь она человеком, она бы зажмурилась от страха. Но сейчас, смело глядя монстру в раздутые глаза, она командует: «Падай!» Тяжелая беспомощная туша вываливается из озера, разбиваясь о камни, изнывая от пронзающих ее ветвей. Коконы стонут нечеловеческими голосами. Та, кого недавно звали Лисет, не слышит их. Повинуясь нестерпимому голоду, она вонзает зубы в издыхающую тушу, проглатывает кусок за куском. Однако спазм выдавливает мясо обратно. Ее охватывает странное чувство. От нее что-то ускользает, забывается с каждой секундой, как сон после пробуждения. Почему она здесь? Что с ней стало? Кого она ищет? Кого она защищает? «Гифри! Айван! Папа!» Собственный голос привел ее в чувство. Она снова стала собой. Это последняя отсрочка. Лисет широко открыла глаза и закашлялась от жгучего вкуса крови. Отвернувшись, она не видит своего отражения в глазах мертвого чудовища. Она окинула взглядом лес. Позади нее виднелось убежище. Там она оставила Гифри и Эмму. Впереди взгромоздилась гора, и пробивался светлый ореол. «Да, кажется, нам туда!» Всеми силами цепляясь за это мгновение ясности, Лисет побежала за подругой. Возле горы гравитация приходила в норму. Полоска света поползла по земле, возвращая листве прежний облик. Небесное озеро просыпалось мелкой моросью. Из леса выбежала та, кого еще можно было назвать Лисет. На спине она тащила подругу, в когтях держала механическое сердце. Спотыкаясь, она из последних сил помчалась к подножию и подъемнику, отчетливо видневшемуся издали. Скрипнув, лифт потащил ее к вершине. Она увидела, как мир, застывший вокруг острова, медленно пришел в движение. Затрепыхавшись, перепуганные птицы, стратосферный угорь растолкал облака хвостом и поплыл за горизонт. «Как же здесь красиво!» Она удивилась своим мыслям. Разве сейчас время любоваться пейзажами? А когда, если не сейчас? У нее заложило уши. Лифт добрался до вершины и открыл двери. Тут же в кабину ворвался ветер, а снег до боли ослепил девочку. Снаружи их ждал крошечный причал, если его вообще можно было так назвать. Узкая площадка, украшенная одинокой башней. Лисет еще раз проверила кнопки на подъемнике. Не пропустила ли она какой-нибудь ангар с запасными дирижаблями? Нет, ничего. Она бы заметила, пока поднималась. Лисет упала в сугроб и уставилась в бескрайнюю голубую пустоту. Почему-то она совсем не замерзла. Айвану, наверное, будет очень одиноко. Гифри, ты подружись с ним. Он здорово игры выдумывает и штуки разные мастерит.
как дядя Ноберт учил. Ты только не ужаливай его. Это я могу тебе сдачи дать, а он же мальчик, ему нельзя. Но если вы вдруг захотите пожениться, я не против. Странное чувство. Я все вижу и слышу, но как будто это не со мной происходит. Словно я не свои глаза смотрю, а кому-то в окно. Мы натворили глупостей. Все было напрасно, да? Я читала, что последний миг в жизни может растянуться на очень долго, прямо как время на этом острове. Тут Лисет поняла, что слышит рев моторов. На причал упала тень. Свесились тросы и сами собой прицепились к башне. Соединились провода, щелкнули замки. Отлитая бронзой лестница звонко ударилась о площадку. Послышались голоса, и среди них его голос. «Ой, сейчас плакать буду! Айван!» Лисет бросилась к нему, споткнулась и упала ему на руки, прижалась щекой к его груди. И услышала гул, почувствовала кожей еле заметную вибрацию. Но ведь сердце должно биться, а не гудеть. Она взглянула ему в глаза, пустые прозрачные окуляры. Где его лицо? Где его непослушные волосы? Где маленькая родинка на щеке? Что он чувствует? Он рад, напуган ее изувеченным телом? Ой, сейчас чихну. Помнит ли он ее? «Айван, почему ты?» Он нежно обнял ее холодными руками. «Сестренка, все хорошо. Теперь все хорошо». «Что они с тобой сделали?» «Я попросил их, чтобы помочь тебя найти». «Нет, это неправильно. Все должно быть не так. Это я должна была». «Лисет, не плачь. Мы нашлись, это самое главное». «Айван, я...» Она закашлялась. Черная жидкость растеклась на снегу, как клякса на бумаге. Лисет почувствовала, как снова проваливается в туман, и сил выбраться у нее не осталось. «Пойдем на борт». Айван осторожно потянул ее. «Не дай им выключить Эмму и обидеть Гифри!» «Лисет, держись за меня». Он попытался взять ее на руки, но она замотала головой и уперла ладонь ему в грудь. «Нет, ты пообещай! Диви очень ценит тебя. Не дай их в обиду!» «Обещаю». Лисет вытерла слезы и улыбнулась, насколько смогла. «Я рада. Значит, я все-таки была не зря. Айван, ты не грусти из-за меня. Я только часть, как самая первая Лисет. Значит, дальше будет другая. Пусть у нее все будет хорошо». «Сестренка, я тебя не понимаю». «Ничего страшного. Ты только люби ее так же сильно». «Лисет? Лисет!» Но ее взгляд помутнел. «Ой, все сейчас плакать буду. Как читать-то, Господи? Как читать, пока ты плачешь?» С губ сорвались последние звуки. Она отстранилась и села, глядя в никуда. Затем вдруг неестественно выгнула шею и стала чесаться, срывая с себя последние лоскуты человеческой кожи. «Лисет!» Звериные когти оторвали маску девочки, обнажая кость и пустые впалые глаза. Айван задрожал. «Нет!» Существо напряглось и предостерегающе зарычало. Когда Айван протянул к нему руки, оно вцепилось зубами ему в железную ладонь. Айван не мог почувствовать рану, и ему было мучительно. Будь у него прежнее тело, нестерпимая боль помогла бы ему забыться. Его новое совершенное ядро не способно на забвение. Его безупречные глаза никогда не проронят слез.
Рядом прогремела чеканная поступь. Мощная рука с хрустом выломала ядро из черной туши. Тонкий проводок подключился к разъему в механическом сердце. Остались только инстинкты, ничего больше. Ее разум отправился в мир бесконечных кошмаров. Дивио опустил руку и посмотрел на Айвана. «Как ты поступишь?» Ну все, на этом мы закончили, получается. Блин, интересно. Что, посмотрим, что если выбрать другую концовку? Давайте посмотрим другую концовку. Так, на Ctrl вроде, да? Так, ядро Эммы. Айван не заслужил ее потерять. Она целый это рассказчица, господи. Она целый человек. И отец, и Ноберт, и первая Лисет, все они дали жизнь именно ей. Она будет жить и мечтать. Она влюбится и перестанет спать по ночам. И в последний день, когда города сгорят дотла, она ни о чем не пожалеет. Она посмотрела на подругу. Может быть, даже хорошо, что Гифри сейчас без сознания. Лисет поднесла ядро Эммы к глазам. В конце концов, это ведь Дивио, злодей, из-за которого они оказались в таком положении. Она наклонилась к нему. Что вообще нужно делать? Она долго рассматривает бездыханное тело, пока не заметила, что пластина с фонарем немного отходит от его груди. Должно быть, последним своим движением Дивио пытался ее открыть. Кое-как отодвинув крышку, Лисет беспомощно уставилась на сплетение трубок, проводов и толстых бронзовых ребер. Разве можно здесь что-то переставить наобум? С крыши вновь донеслась возня. Звериные крики послышались за стеной. У нее совсем мало времени. Лисет рассердилась. «Нет, чтобы напоследок сказать что-то нужное, философ несчастный!» Она пнула его в колено, плюхнулась на пыльный пол и уронила голову на ладони. Даже если в каком-нибудь ящике чудом найдется инструкция, Лисет ничего не поймет. Неужели ей ничего не остается, кроме как пожертвовать собой? Лисет всхлипнула. «Не хочу!» Лисет зло оглянулась на Гифри. «Зачем ты сломала Отто, если бы не ты?» Вспомнив об Отто, она вдруг задумалась о мутационной пушке. В этот раз она очень легко заставила ее работать. Стоило подключиться, и она узнала все, что нужно. Девочка нащупала разъем у себя в груди. Но где взять провод? «Дивио ведь подключался к Эмми через руку!» Она подняла ладонь Дивио и нащупала отверстие, из которого он выпускал провод. Пластины нехотя поддались, и Лисет выудила оттуда длинный кабель с острым наконечником. Кое-как она достала его целиком. Найдя подходящий разъем в сердце Эммы, Лисет подключила один конец, а второй вонзила в свое ядро. «Чего?» «Народ верил тебе, любил тебя как божью посланницу, спасительницу от чумы. Тебе известен любой недуг, отчего же ты не направишь болезни на наших врагов?» «Владыка, мое призвание — сохранять жизнь, а не отнимать ее». Проклятая, Проклятая, херово как читать. ты позволишь врагам погубить нашу страну? «Я подниму на ноги раненых, помогу женам родить тебе новых солдат, но об убийстве не проси, государь». Ты одумаешься в темнице. Когда у них кончились люди, они послали на нас армию железных мертвецов.
По подземелью разносится крик. Они хотят забрать ведьму себе, убейте ее! Дверь в темницу открывается. Стражник с безумными глазами заносит над ней топор. Позади него слышен металлический скрежет, что-то утаскивает его во тьму. В темницу заходит человек. Автоматоны послушно следуют за ним. «Здравствуйте, Эмма». Вы, должно быть, Отто? Человек, научивший цирковую куклу стрелять из пушки? Для меня большая честь встретить вас. Могу ли я попросить вас о беседе? Выходит, вы нас пощадили, отдали нам победу, лишь бы не начинать биологическую войну. Я наивно надеялась, что вам хватит человеколюбия не воплощать свои идеи в жизнь. Вы считаете, художник в ответе за свою картину? Есть ли хоть одно изобретение, не ставшее оружием? Зачем вы оправдываетесь? В самом деле, зачем? Я смирился с тем, что принесу людям горе. Мне ни к чему ваше раскаяние, Отто. Подумайте, когда век злобы пройдет. Может, ваши куклы послужат добром? Вы вправду, кажется, божья посланница. Боюсь, мне своими руками предстоит продлить глупцам жизнь. Я знаю, как сделать человека машиной. Он только создает и сохраняет. Постигнув тайный замысел Творца, он добродетель в мире умножает, отводит от печального конца. О ком это вы? Надеюсь, ядро однажды попадет к такому человеку. Тетя Эмма, помогите нам с Гифри! Лисет. Лисет пришла в себя. На душе осталось странное чувство, будто Эмма ее о чем-то просила. Она наклонилась к телу Дивию и попыталась вспомнить чертежи ядра. То, что минуту назад казалось хаотичным узлом проводов, стало осмысленной схемой. Руки сами с собой расцепили трубки, обнажая механическое сердце. Когда Лисет потянула его, оно вывалилось и звонко ударилось об пол. От резкого звука девочка вздрогнула и замерла, прислушавшись. За окном по-прежнему шумел дождь, а на крыше что-то неизменно чавкало. Тут Лисет насторожилась. Звук шел сверху, но вовсе не снаружи. О-оу. Из потолка закапала черная жидкость, а металлические листы вспучились. Прямо над ней что-то шумно протискивалось через вентиляцию. Лисет схватила ядро Эммы и, борясь с дрожью, стала заталкивать его в пустую грудину механического тела. Как назло, крепления соскальзывали, а неподатливые провода путались. Ну давай же! С оглушительным лязгом на пол грохнулась металлическая решетка. Следом вывалилось существо в коконе. Влажные серые нити, опутывавшие его тело, натянулись и лопнули. Неспешно поднявшись, оно высвободило тощие дрожащие руки. Лисет не оборачивалась. Как зачарованная, она цепляла один кабель за другим. Фигура потянулась к ней. В тот же миг тело Диви ожило. Дергаясь и со скрежетом выгибая суставы, оно с трудом встало на неестественно вывернутые ноги. Механические глаза хаотично забегали, лишь на миг задержавшись на Гифре. Ощетинив перья, Эмма распахнула клюв и завыла. Секунду два чудовища неподвижно разглядывали друг друга. Лисет кинулась к Гифре и подхватила ее на руки. Одним прыжком оказалась у выхода. Крутанув ручку, она распахнула дверь и помчалась без оглядки. Позади началась схватка, животный рев смешался с механическим. Щупальце, тянувшееся с неба до крыши склада, дергалось от боли. Обернувшись, Лисет увидела, как к Эмме стягиваются коконы со всего леса. Двух беглянок чудовища будто перестали замечать. Лисет устремилась вперед. Под ногами извивалась зловонная поросль, а деревья роняли на голову горячие темно-красные капли. Их кроны дрожали от крика Эммы, эхом разносящегося над чащей. По одному этому воплю Лисет поняла, что Эмме не победить. Было ли это милосердием Дивио? Простит ли ее Гифри? Девочка крепче прижала подругу и услышала, как та бормочет сквозь сон. Лисет, что с мамой? Почему мама кричит?
Постепенно мгла рассеялась. Скользкая почва стала суше. Через обмелевшее озеро пробился солнечный свет. С неба до земли протянулись, будто струны, тонкие ручейки. Лес затих. Бой был окончен. И Лисет сбавила ход. Из-за гравитации дорога ощущалась втрое длиннее. Совсем выбившись из сил, девочка прижалась спиной к дереву, точнее прислонилась подругой, как подушкой. «Эй, ты как?» «Лисет, ты ведь сгоришь!» прошептала Гифри, не открывая глаз. Каждое слово давалось ей тяжело. «Если ты вернешься домой, сгоришь со всеми людьми, и брат твой тоже. Для чего тогда ты мою маму?» Лисет похолодела. В глубине души она надеялась, что Гифри ничего не узнает, и можно будет солгать, переложив вину на Дивио. Должно быть, Гифри все это время видела мир через полип. «Я тогда буду совсем одна, без мамы и без тебя. Скажи что-нибудь, не молчи. Мы не сгорим, мы никому не дадим сгореть. Первая Лисет, Медведица и тетя Эмма, они все были для того, чтобы мы с Айваном вернулись и предупредили, предотвратили. Вы ведь можете просто остаться здесь. На земле живут столько девочек и мальчиков, таких же, как и мы, и они не хотят сгореть. Твоя мама попросила меня». Гифри с усилием приоткрыла глаза и долго смотрела на подругу. «Тогда можно я с тобой?» Лисет улыбнулась. «Вот здорово! Я столько всего тебе покажу! Обещаешь?» «Обещаю!» Лисет поднялась и с новыми силами зашагала к горе. У подножия гравитация ослабла, тело стало легким, и Лисет чуть ли не подлетала от каждого шага. Она вприпрыжку бежала к видневшемуся издали подъемнику. Скрипнув, тот потащил ее к вершине. Она увидела, как мир, застывший вокруг острова, медленно пришел в движение. Затрепыхались перепуганные птицы. Стратосферный угорь растолкал облака хвостом и поплыл за горизонт. «Как же здесь красиво! А сколько таких пейзажей ей еще предстоит увидеть! Гифри, смотри, как здорово!» Но Гифри снова задремала. Странных черных точек на ее лице как будто стало меньше. У Лисет заложила уши. Лифт добрался до вершины и открыл двери, наполняя кабину холодом и шумом лопастей. Над белоснежной скалой висел дирижабль. Щелкнули замки. Отлитая бронзой лестница звонко ударилась о площадку. Послышались голоса. Среди них его голос. «Айван!» Лисет бросилась к нему. «Сестренка!» Девочка остановилась на полпути. В его стеклянных глазах переливалось солнце. Снег падал ему на шестеренки и не таял. Расстегнутый плащ развивался на ветру, оголяя неподвижные серебристые листы там, где прежде вздымалась и опускалась грудь. Зашипели поршни, скрипнули суставы, и он, раскинув руки, подбежал к Лисет. Обнял ее холодно и грубо, чересчур сильно. Тяжелыми ладонями... Ой, я сейчас опять плакать буду, да что ж, блин, такое? Соберись, всасывай. Тяжелыми ладонями погладил по голове, с корнем сорвав тонкую прядь. Ну ладно. Лисет почувствовала, что задыхается. Она недовольно вырвалась, оттолкнув брата. «Лисет, это же я!» простонал Айван. Она взглянула ему в глаза. Пустые прозрачные окуляры. Где его лицо? Где его непослушные волосы? Где маленькая родинка на щеке? «Что они с тобой сделали?» «Я попросил их, чтобы помочь найти тебя». «Нет, это неправильно! Все должно быть не так! Это я должна была!» «Лисет, не плачь! Мы нашлись, это самое главное!» Он осторожно взял ее за руку, коснулся сухой, жесткой корки под перчаткой. Раны под одеждой разом заныли. Каждая чешуйка разразилась зудом. Перед глазами брата она впервые ощутила свою болезнь так отчетливо. Как хорошо, что у Айвана нет лица. Она бы не вынесла его печального взгляда. «Пожалуйста,
Не трогай меня!» Лисет закрылась руками и крепко сжала веки. Вот бы она так и осталась в лаборатории Отто. И тогда что-то мягкое укрыло ее плечи. Айван укутал ее в свою рубашку. «Сестренка, я вылечу тебя! Научусь у них всему и спасу тебя!» Его голос ничуть не изменился. В нем столько же тепла и чуткой заботы. Он снова взял ее ладонь, неуклюже, но бережно, как что-то очень хрупкое. Лисет перестала дрожать. Ее дыхание выровнялось. «Все, как хотел Дивио», – прошептала она. «Ну и пусть! Ради тебя я...» Лисет уткнулась лицом в твердую гудящую грудь, провела рукой по гладкому металлу, там, где раньше были золотистые локоны. «Айван, ведь я выздоровею только дома!» Но ученые сказали... «Если бы они знали, они бы вылечили Эмму и всех остальных!» Она посмотрела ему в глаза. «Папа по нам скучает!» «Но ведь нас не отпустят!» «Я знаю!» Вдруг Лисет улыбнулась. «А ведь все правильно, все так, как и должно быть! Именно к тебе и должно было попасть ядро, ведь ты самый-самый лучший!» Она засмеялась. «Верни себе лицо и волосы! Лысым тебе совсем не идет! Таким ты даже этой медузе не понравишься!» Лисет высвободилась из объятий и показала на Гифри. «Сначала надо помочь ей!» «Верно. Девочка выглядит неважно», – прозвучал знакомый тембр. По ступенькам дирижабля чеканным шагом спустился джентльмен с тростью. Лисет сразу поняла, кто перед ней. «Книга сгорела, но история осталась?» Джентльмен учтиво поклонился Лисет и бросил в полоборота. «Ноберт, принимайте пациентов!» На площадке показался усталый человек в очках и старом пальто. «Здравствуйте. Здравствуй, Лисет». Ну это хорошая концовка. Хотя это не концовка, я так понимаю, будет, наверное, еще эпизод, наверное, нет? А сколько эпизодов должно быть, интересно? Ну, получается, я выбрала плохую. Да. Не, ну мне... Ой, блин, там надо рулетку сбросить, да? Я забыла. Не, очень хороший. Но пока что, наверное, второй эпизод мой самый любимый. Вот. Я помню, там был очень большой спектр эмоций. Но этот тоже хороший. Единственное, только вот в некоторых эпизодах, где этот черный экран, я бы какой-то фон поставила. В описании пишут, что 4, то есть будет еще один. Все, поняла. Блин, как же у меня болят вены. Визуальная новелла Лисет Кор планируется как игра из 4 эпизодов, так что будет как минимум еще один. Ну, мы обязательно его посмотрим, конечно же. Но я не сдамся. Но, в принципе, по сути, одну из концовок мы уже увидели. Я уже ее успела убить. Да. Вот так вот. Массирует руку. Ой, это да, блин, ну что-то прям вот пец болят вены. И пускай наш не окончен бой, брат мой, ты уже совсем иной. Продолжение следует. Окей. Все. Это был 3-й эпизод визуальной новеллы «Ядро Лисет», он же Лисет Кор. Вот. А насколько я знаю, в Стиме у них до сих пор еще игры нет, да? Они, наверное, выйдут там, когда все эпизоды будут. Лисет. А, нет, есть! А почему я не знала?
Там и демка даже есть. Ой, это что такое? Это не И то. на этом ужасном разочаровании, боюсь, пора заканчивать. Большое спасибо, что смотрели нас. До свидания. Почему у меня... Странно, какой у меня... Во. Вот, получается, оно есть в Стиме. Здесь есть демка. Вот. Ага, странно, что схоже с Resident Evil Village и метро. Ну, не совсем, но да, похоже. Вот. Ой, какой хороший баннер, мне нравится. Красивая, красивая, красивая. Не, вообще здесь на самом-то деле очень хорошо поработали ребята и те, кто создают вообще, в принципе, мир, сюжет, и те, кто работают со звуками, и те, кто рисовку делают. Прям здесь хорошо все. Что вы грустите? Ну, мы в визуальную новеллу играли. Вот здесь чуть-чуть грустненько. Вот так вот. А вены болят? Да, вены болят. Прям вот тут, короче, вены болят. Вот так вот. Так, ну что, тогда мы на сегодня заканчиваем. Вот, ждем 4-го эпизода, и там обязательно продолжим играть в эту великолепную игру, конечно же. Вот. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, показывайте нас друзьям. Увидимся в следующем выпуске.